входить? Зеленый. Вход первый, так говори, блин. Всем привет, с вами снова я, Фин, и сегодня мы троллим моего друга. Я сейчас присоединюсь, у него храпение, мы это выложим потом. Ладно, давайте. Алло. Иди во второй. Иди во второй вход, Артем. Блин, давай быстрее, блин. Артем там залагал. Или у него микро лишили? Нет, у меня все нормально. Давайте подождем, пока все будут начинать играть. Давайте я тут. Выпей. В какой вход? Никакой! Мы будем отдыхать, загорать на пляже. Чувак, как тебе имя моего смешарика? Ужас, говно. Ужас. Да. Да ничего, у меня зато у Климила нормальное имя. Климил, Клим и Ларионов, да? Ну да. Давай. Я бы написал Клим и Клим. Может, Да. Климчик Аляхоцоус? Аляхоцоус. Аляхоцас? Чего? Аляхоцас? Здравствуйте. Две, скажи, у тебя... Какой? Мы тебя не понимаем. Здравствуйте, меня зовут Хра-Хра. Вы можете мне купить храпение, чтобы я не храпел, не слышал бабушек никаких? Мне просто нужно, так? Я понимаю, я знать не понимать. Ай, ай, я буду ржать от этого. Вы все рот закрой. А кроме тебя. Сам ты пидор. У тебя, Давид и Рауля. Рауль, Да? Рауль не Питер, понял? Да я говорю, вы нет. Понимаешь, блядь, я не пидор Паркер. Понимаешь, блядь, понимаешь, я красивый пацанчик, которые мне все пристают и отсылают открытки. Да. Я, знаешь кто я? Я мачо, ёпта. Слышь, я мачо, ёпта. Да. Артем, а тебе много? Говоритесь вы двое, как малолетних. Артем, скажи то, что у тебя что, много открыток тёлки присылают? Ты мне нравишься, да? Да. Мне тоже. Ну, Эй, ко мне нубка пристала с 29 уровнем, отвали. так у тебя они больше, не меньше почти. Меня все обожают. Я... Слышь, не только тебя. Ну и тебя. А раньше ты на рассмолотке был самым классом, на 50 уровне, к тебе все приставали, а ты писал отвали. Да, это да. А еще вот еще реально вот у меня была одна девушка. Вот она у нее тоже был сначала 50 уровень, ну сначала 49, да, потом уже 50. Вот, и она потом, короче, нашла на 51. У нас уже 8 в Японии. 8-3. Я тебе написал в личку кое-что. Сейчас. Это будет полная жака. Я буду выкладывать это на YouTube. Арклип, я взломал себе шарарам-карту на 1 миллион месяцев и на 2000 румбиков. Я тебе такой чит не выдам никогда. Этой помидоркой кинем. Мне не надо. А чё мы в нее помидоркой? Слышь, знаешь, сколько мы забили уже? Сколько? 11-3. То есть Ладно. 11 у нас, а у них 3.
У него малый там такой, а-ня-ня-ня, ню-ню, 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 а-ня-ня-ня, ню-ню. У меня уже есть шапка. Артём, иди на главную площадь и иди в смешмак, там все весь смешмак там. Че, реал? Да, иди. Иду в Малолет- смешмак. Да. Блин, я бы сейчас так бы с вами поиграл бы. Нафиг я написал маты, что меня забанили. Обалдеть, тут еще тёлки классные, Артём, представь какой-то. Давай на For Speed поиграем. Давай. О боже, Need for Speed плюс храпение, как это понять? Чего? Чувак, у тебя никогда не было детства с папой. Ты никогда в Need for Speed вместе с ним не играл. Понимаешь, я прошел Need for Speed, понимаешь? Какой вот, который этот? Мосванте? Да, все прошел. Артём, к нему в дом этому рыжему, Какому это? который глаз один. Ну, повязка. Да ну нафиг. Я Вау. в Switchback. Вау, обалдеть, у него дом-отель. Я лучше тут поиграю. Надо прокачать. Это вот помнишь, прокачали? Надо Мерседес баску. Ну, это прикольно. Вот это вот просто бомба машина. Вот я говорю, это бомба. Надо Мерседес баску прокачать. Бенз, давай будем его прокачивать. Давид, Да. а ты в тачках разбираешься? Дальше. А ты играешь в тачки. Я когда был маленьким, вообще не умел читать в этой игре, не понимал. Я вообще целую ее прошел, прикинь. Я прошел. Молодец, но ты все равно в тачках ничего не понимаешь, наверное. Молодец, а я включал тюнинг, не знал на какую кнопку, то есть... Блин, люди, вы видите? Вы видите, как это просто, ну... Ладно, я подключаюсь снова. Сказал то, что ты в это в тачке играл, и ее сам прошел без никого. Не то, это легкотня, я прошел всю, я много раз... Что тут такое все? Все, я ее прошел, все, я все это прошел. Там гонки вообще классные, я вообще ночью... Думаю, что наша сегодняшняя серия такого, троллинга над другом, первая, будет не такая большая. Ну вот еще максимум до 10 минут, все. Ладно, давайте я присоединяюсь. Да. Алло, Я пойду обязательно. Алло. А во сколько? я тут. Не знаю, сейчас может доиграть, да пойду. Что в этом такое, то, что я сейчас играю? Артем, читай сообщение в личку. А сейчас? Итак, еще минута и все, закругляемся. Прожака на YouTube. Грил! У меня текут. А? Прикинь, твой малолетний меня целовал в щеки, он оборзел. Чего целовал? Щеки он меня целовал. Артем, читай шутку, то есть зайди в личку. Сейчас. Ну, я там.
Вы там что, снимали, что ли? Нет. Если вы снимали, как это мы тут я вот сижу, это вот вообще плохо. Блин, твой Это плохо вот снимать. Итак, раз, два, три. Клим, скажи привет Ютубу. Иди нахуй. Ладно, люди, это был троллинг друга. Всем удачи, сделайте себе так же. Пока.